Здравствуйте, я хочу показать свой диммер, я маме, такой у меня светильник маме сделал на 8 марта есть у меня сейчас возможность снять это на видео и я хочу с вами поделиться подарок, моя мама была рада по поводу этого ну диммер неплохой Ось сейчас будем поднимать напряжение. Ось іде на кол лампочки і. І на максимально. Э, регулировка йде на Q202 M, по-моєму. ну там є аналоги багато. 200... тиристор. На тиристоре я вот это сделал. Ну, сейчас я вам микросхему разберу, его, покажу, что там есть внутри. Тут у меня под низом. Вот на 100 кОм переменный резистор. Вот выключатель для удобного ключа. Выключил. Ну, сейчас покажу. Подождите. Вот схема. Э -э Тут диодный мост двухватный резистор на 33 килома ну тут можно отклонять от 33 до 22 килоом 4 транзистора два транзистора подождите а три транзистора КТ 361 В А другий, что и четвертый КТ 315 В. Тут ось Плюночний конденсатор для злаживания. Тоді конденсатор, ну, чесно говоря, я навіть не знаю для чого это. Тут есть ну, Під низом э, стабилизатор напряжения на 12 вольт ну кто кому кто хочет сделать такой диммер диммер хороший я вот печатную плату даже я и не трою я просто канцелярским ножиком дорожкой порезал ну там подряпал и все ну и как сказать неплохой такой мама, как я подарил, своими руками все сделал. Вообще супер. Ну, пишите мне на e-mail, я скину, наверное, в описании я скину схему. И все. ставьте лайки, подписывайтесь на канал, дальше будет интересней. Планирую я сделать по дальшему планирую сделать зарядную зарядное устройство для аккумулятора ну, взять меня попросил сделаю ну, подписывайтесь на канал ставьте лайки пока пока